И всем привет, ребята, мы же дома. Сегодня мы играем в метель. И сегодня я вам покажу две части. Это вот. Кстати, у меня появился уже новая шапочка, кролик, пасхальный. Я вам покажу, как ее добыть. Мы сегодня пройдем Адель и Алана. Алана на секретную концовку. Мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес. Впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я, однако тень шевельнулась, и я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. А кто он, нам неизвестно. Понятно. О, мне кажется, этот убийца, маньяк, тютю. Зачем он отмычку сюда бросил? Вопрос. Логический ответ. Потому что он дурак. Когда мы найдем молоточек? Постучать по двери и вырубить маньяка? Не. Попробовать разбить дверь? Не. Разбить вот это стеклышко? Да. Ну да. Логика. О. Так. А может, как в прошлый раз, Бак? Так, подождите. Где молоток? Где молоток? Где мне его искать? Метель. Вы украли молоток. Верните. Пожалуйста. Я на вас тройку напущу. Так, подождите, пароль. Так, 3, 5, 35, 69. Пароль 3569. Заполнили, для вас пройти секунда, я найду молоток. Короче, нашел я его. Так. Пароль 3569. Запомнили. Разбиваем, забираем. Так. Открываем. Нужно быстрее. Можно спешить. Все. Тушим. По полям. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. По полям. Он в маске кролика идет к нам. Не, ну представьте, чисто за вами идет такой чел в маске кролика. Что-то здесь не так. Смешно. Даже очень. Казалось. Ну все, иди. Так. Дверь открыть. Тут мы уже знаем, как пройти. Все-таки придется шуметь. Твою же мать. Что это за шум? Это что? Ага. Сейчас Кирочки. Это просто имба. Соседи. Не мешайте видео в YouTube снимать. Я сейчас к вам с дробовиком подымусь. Так, О, погоди-ка.
Наконец-то. Такс. Что-то здесь не Что-то здесь не так. Молчу. видимо показалось. Наконец-то. Я сейчас с РПГ. Так, что у нас тут? Мы ж не осмотрелись даже. Мы просто взяли такие, открываем. Так, мы ж толком даже не осмотрелись. Ну, как бы мы уже все нашли, то, что нам надо. Так, сюда забираем. С этого мы берем. Сюда. Чего они от меня хотят, эти соседи? Чтоб видеть. Не понимаю. А я сейчас реально подымусь и учусь. И стучать не смогут. Вот. Ну, 4 часа. Они не могут, что ли, не умеют ходить? Только тупотеть. О, кстати, из одной из частей метель нам, ну, тоже, ну, девчонка, которую он тоже словил, она нам сюда ключик передала. А сейчас, видимо, какой-то какие-то хипчики. Ногти Что-то подстригать. здесь не так. Почему мы в другой части Видимо вот показалось. именно передаем ему нам же передаем именно ключик от лифта, а сейчас нам передали болторез. Тьфу. Соседи уже задрали. Так. Ну нам зачем это? Спасибо. Вы учите. Все, идемте. Так, нам кирка еще пригодится. Ну что ж. Твою же мать. Какого черта? Волшебного. Тебе тоже не пригодится. Так. Это еще открытым оставлю. Еще это открытым оставлю. Ребята, походу, да сейчас такой... Кто здесь все пооткрывал? Кадр сбить. Мы сейчас не будем до конца спускаться. Мы же туда пришли за секретной сценой. Так. У каждого из вас будет свой индивидуальный пароль. У меня это 054. А у каждого он свой. Вот. Вот. Это секретный проход. Вот. Ага, теперь у меня сейчас 2. Ну, короче, какой-то пароль будет. Я не знаю, какой у вас. Но я уже открыл и получил маску. И вот же мы вылезаем. И вот мы уже в другой части. Это после той тетки. Привет, залезай в будку. Ладно. Угу. И вот мы можем посмотреть, что там. Открыть даже это посмотреть. Что тут. Мы можем здесь делать теперь все, что хотим. И вот мы просто можем сейчас даже вот эту открыть. Которую в будущей части нам придется оттуда бежать и открыть ее тоже. И вот. И вот тут мы обезьянничали. Все пооткрывали. Вот, мы можем теперь на него вблизи посмотреть. И чтобы нам только проиграть, нам придется только сюда залезть. А ну-ка, давайте проверим. Мы можем туда. А ну-ка. Маньяк, ты чё в пустоту?
В смысле? Так я ж могу сейчас... Ребята, я походу сейчас двойной побег. А не, больше не едет он Зачем-то сейчас. запереть дверь, чтобы он... Ребята, лифт возвращается. И мы сейчас таки обратно в новую старую, в эту же сцену. Потом сейчас побежим. Нам больше сюда не пускают. Труп так и остался. Ладно. Ну что ж, пойдемте отбегать. Интересно, как себя сейчас ощущает маньяк, которого я сейчас только что обокрал. Все, идемте. Ой, не туда я пошел. Нам сейчас надо искать эту канализацию. Так. Выйти в главное меню. И вот, теперь мы выбираем Адель. Эти постоянные переезды. Не выходи, не гуляй, говорили мне родители. Решайте свои проблемы сами, но меня не трогайте. Я уже взрослый человек и могу сама решить, что мне делать. Рано утром я собрала вещи, села в автобус и поехала до подруги. Пока ехала, какой-то урод все пялился на меня и улыбался. Наконец, моя остановка. Я вышла из автобуса и пошла до подруги. В этот день я поняла, что зря не послушала родителей. Думала, что это все шутки, что они просто так переживают. Пока шла до подруги, я услышала, что сзади кто-то идет за мной. Это был тот мужик из автобуса. Я сразу ускорила шаг, но когда снова обернулась, мужика уже не было. Успокоившись, я сбавила шаг. Как вдруг из-за угла старого дома появляется этот мужик и хватает меня. Я не успела закричать, как он закрыл мой рот тряпкой, после чего я резко отключилась. Проснулась я уже в старом подвале. Не зная, как выбраться, я заплакала. Ну что ж, понятно. Подросток. Ну что ж, вот мы тут появились. Там дырочки даже... Там дырочка закрыта именно ж. Читайте на ключ. Не плачешь? Ну, это хорошо. Тише, тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Хорошо. Где он сейчас? Он ушел наверх. Отлично. Я постараюсь вытащить тебя. Черт! Откуда этот шум? Не знаю. Срочно где-нибудь спрятаться. Смотрите, мы сейчас придем без Адель. А с Адель нам придется куча махинаций. Мы сейчас просто за минуту пройдем. Что за шум здесь был? Не знаю. Я не Случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. обожглась. Чё облокотилась? Обожглась. Погоди-ка. Здесь кто-то был? Подождите. Можно прийти, наступив на капкан, заведя будильник на 4 секундах. И он же будет. Может, ты думаешь, я этого хотел? Подождите, будильник мог и сам сработать. Только для начала нам нужно найти ключ. Вот. Вот он. Ну что ж, Адель, прощай. Ну что ж, мы будем сейчас проходить без тебя. Так, все. Все, ждем 4 секунд. Ну или можно в 5. Без разницы. Все. Пришло время покончить. А вдруг будильник сам заработал? Ну чё? Не надо, пожалуйста. Думаешь, я этого хотел? Я ни в чем не виноват. Я знаю. Ах ты подлец! Я не подлец. Я не подлец. А вообще никто. За тебя. Так, извините.
Ну все. Ребята, я что? Нет. Хотя... 2 минуты 56 секунд. Это самое быстрое прохождение. Метель 2 уже скоро выйти. Можно вообще прийти это за минуту, только не ждать его как я. Мы уже прошли эту часть, я вам тут показал в первой части секретку. Тут я вам показал, как быстро пройти. Так что с вами был я, Алмаз Ша. Всем до новых встреч.